Привет, друзья! С вами я, как всегда, Динар Хороший Мальчик. И сегодня я снимаю, как научиться делать вот такой же кошелек из бумаги. Сейчас покажу. Так. Мы делаем вот такой же кошелек. Сейчас будет. Иду. Все. Как это делается? Вот. Погодите. Так вот. Начинаем новый лист, такого не получилось. Вот. Вот это мы уже запомнили. Раскрываем, вот мы с другой стороны делаем. Вот так. Вот. И вот так вот. Вот. Вот так. Вот это у нас получается. И после этого мы, получается, вот так делаем и все. 1 сантиметр и 1 сантиметр. Это 1 сантиметр, это вот первый. Мы вот так вот на маленькое расстояние делаем. Вот так. И с другой стороны также получается. У нас получается вот так. Потом внимательно смотрите. Сейчас. Даже получше вам сделаю. Вот, смотрите. Вот. Вот, видите вот эту штуку? Мы ее вот так вот делаем. И вот так вот делаем, как треугольник.
Вот так закрываем. А, нет. Вот так делаем. И у нас вот такая штука делается. С другой стороны мы делаем то же самое. Это вот. Так. Так, треугольник. Сейчас мы его будем делать. Вот как треугольник просто делаем. И все, вот так. Вот так согинаем потом и выпрямляем. Вот это у нас получилось. Сейчас покажу, что у нас получилось. Вот это у нас получилось. Теперь в этот момент мы А вот в этот момент мы вот так вот делаем. С одной стороны у нас должно было вот это. Голова не получилась у меня, я застраховался не вот так вот делать, а именно вот так делать вот, чтобы вот эта полоса была. И в этот момент мы ровненько вот так вот так делаем. Сейчас покажу как. Вот так. И вот у нас получился идеальный кошелек, который смещает нам отдел. Это для карточек и 2 для денег. Спокойно можно сделать. Не торопясь. И вот последняя еще деталь. Вот здесь есть вот так вот. Но это получается вот так вот. Сюда. Убираем. Как сейчас я вам покажу. Вот так. Вот так делаем. С другой стороны то же самое. Друзья, не торопитесь, делайте спокойно. Можно ссылку я оставлю, как делать ножик керамбит, в описании. Ссылка у меня там. Ждите. И вот у нас получился офигенный кошелек. Можете даже сделать без вот этих штук. Но если креативнее, то так делайте. Вот за это ничего страшного, а вот за этого нормально. Все спокойно и хорошо. Мы с вами сделали вот такой отличный кошелек. Всем пока, с вами был я, Дина. Вот, я уже сделал как бы таких вот столько, смотрите. Так. Вот, которые на видео показывал. Этот игровой. Вот. И свой самый первый кошелек, который я делал. Здесь у меня лежат бумажные денежки. А какие они? Вот, смотрите. Я всегда еще ничего не знал, как это делается. И сам как-нибудь попробую. Но старайтесь делать так же. И вы получите от меня. У меня начался конкурс по одной штуке. Сейчас покажу. По вот такой вот ручке.
Смотрите. В этой ручке вот что есть. Вот. И как она открывается. Вот так вот. А еще я хотела снять один прикол. Смотрите. 3. Вот, блин, я хочу такую же тетрадь. С такого же урока. Ой-ой-ой.